Всем привет, ребята! Ну что, завершил еще один проект, да, Саня Метель Биг. Размеры: ширина 80, борт 50, длина 2,50. Спереди рундук, как бы было тут по заказу. В общем, эти саночки едут к счастливому обладателю Игорь Наимал. То есть теперь география саней вообще расширяется, да. Уже на Ямале будут сани ходить, сани Метель. Так что как-то так. И сейчас еще заказы поступили тут. Двое саней, ну, местные. А так вот подальше, да, на Ямал поедут. Давайте пробежимся, покажу, как они выглядят. Ну, до этого видели, наверное, да, у меня были сани Метель Биг заказ, да, только без железа. Здесь уже полностью под ключ. Так, все так же, да, прицепное, мощное, надежное. Саночки, 4 полоза, да, десятка приваренная. Железо, да, напомню, использую 2 миллиметра, 40 на 20 профиль. И уголки, да, вот сверху 2 миллиметра и снизу. То есть здесь узел, как бы в свое время, да, показал, что лопалось. Ну и за счет длины, я как понимаю, скорее всего, из-за этого. Ну, теперь все усилено, надежно. Здесь, да, косынки такие, потому что борт 50, да, вот, то есть я опускаю. Дышло рекомендую делать, крепить в начале угла атаки. То есть ни туда дальше, ни вперед. То есть вот здесь. Почему? Потому что подрыв саней идет, да, отсюда вот, начало угла атаки. То есть, как бы, ну, кто-то говорит, что там 2/3 саней берешь, и, допустим, они вот здесь были бы. То есть, здесь нету подрыва вот этого угла атаки. Подрыв должен быть вот здесь, отсюда. Дышло, кстати, вот получилось очень здоровое, длинное. Тут из 2-метровой палки это все делается. Так, тут крючки все те же самые, заглушечки. Так, сзади, да, ручки, Рым. Ну, здесь вот, я говорю, при такой высоте борта нужно наращивать, то есть перерасход материала, то есть кусок пришлось наростить тут. Как бы так. Так, изнутри. Вон там рундук. На таких же петлях пластиковых, толстых. Ну, Игорь говорит, я сомневаюсь, говорит, в них надежности. Но пока ходят, в принципе, все отлично. Защелка вот такая. Оп. И вот так, такой рундук. 50, получается, в длину, да, 50 сантиметров, ширина 80. Ну, по саням. Короче, как бы вот так. Такой рундук. Ну, удобно вот так в плане, что вещи какие-то, мелочевку погрузил туда. И еще. Снегоход, конечно, полностью разобранный, этот конструктор, да. Но между делом я собрал кофр. Кофр, да, тоже эти петли. Это, как говорится, я загорелся, когда я Ивану делал кофр. И тоже, как говорится, захотелось сделать кофр. Пока, конечно, снегоход не ездит, но зато кофр есть. Давайте сейчас я вас сниму и покажу поближе. Ну, в общем, он такой, да, высотой он получился у меня, сейчас скажу вам, 71,5. 71,5. Бум-бум, черный ящик в студию. То есть, как бы так же, да, все сделал. Тут размеры внутренние. Давайте пробежимся. Так, 49. И по ширине, так, 33,5. Внутри варена труба под днищу. Сейчас я вам переверну, покажу. Оп.
Вот так сделано, да? Труба уваленная. Для чего? На багажнике, да? Вот этот снегоход у меня рысь. Идет кабель вот в тоннеле. То есть я как бы рассчитал, что вот, ну, сделать вот это. Ну, в принципе, как-то так. Конечно, помучился. И по итогу все равно вот этот кусочек, да, он упирается, и все равно гуляние идет. В итоге на вот этот профиль я ложу, он ровный, да, ну и все, и стоит, короче. Короче, как-то вот так. Такие, как бы, вещи делаем. Осталось там защелку какую-нибудь еще купить, и все. А так, стандарт, сани, двое на заказе. Ну все, едем на Ямал. Счастливой дороги.